Ну что, Аня, с утра мы получили заряд бодрости, адреналина, позанимались йогой, пообщались с животными. Самое время поговорить о здоровье. Да, и если среди вас есть те, кто сегодня не очень хорошо выспался под звуки храпа, например, соседа, если стены тонкие или, может быть, кто-то из близких у вас дома храпит, то обязательно делайте ваши пульты и телевизоры погромче. Сейчас будет очень интересная и актуальная тема. Да, у нас в гостях врач, отоневролог Максим Миронов, и мы говорим о храпе. Доброе утро, Максим. Доброе утро, Максим. Буквально у нас было несколько минут с вами познакомиться, и сразу и у меня, и у Бахтияра возникло множество вопросов на эту тему. В первую очередь мы обратили внимание, что вот такая специальность отоневролог. Да. Расскажите, пожалуйста, что такое ото и как это связано с как это правильно сказать, с неврологией или... Неврология, да. Правильно, да? Да. Вот. Отоневролог – это специалист, который занимается проблемами, которые находятся на границе неврологии и оториноларингологии. Например, храп с остановками дыхания во сне, или головокружение, которые связаны с проблемой во внутреннем ухе, или снижение слуха, или шум в ушах. Очень много проблем, которые находятся на границе, и пациенты бегают то от лор-врача к неврологу, от невролога к лор-врачу, и так они могут найти помощь, находят нас. Вы сами начали. Насчет храпа, я имею в виду. А чего вообще возникает храп? Да, есть несколько причин, или анатомические предпосылки какие-то, или лишний вес. Да, самая частая причина храпа – это лишний вес, мягкое небо. Все видели небный язычок, который болтается. Небный язычок бьется о заднюю стенку глотки, и создается звуковой феномен храпа. Происходит это за счет того, что глотка по какой-то причине стала уже. Почему такое может быть? Лишний вес. Жир скапливается не только в известных нам местах, но и в области глотки тоже. И буквально суживает просвет глотки. И на МРТ это очень хорошо видно, это можно даже доказать. Плюс бывает так, что крупные небные миндалины, гланды, буквально мы их называем целующиеся или стачные небные миндалины, они буквально западают в полость глотки, там вибрируют и создается храп. А также бывает у детей очень часто. Крупная носоглоточная миндалина в конце носа, так называемые аденоиды, еще одна миндалина, это то же самое, что и гланды. Мягкое небо бьется об эти аденоиды, если эта миндалина очень крупная, и тоже создается храп. Но это не страшное заболевание, это создает только социальный дискомфорт. А бывает так, что во время храпа происходят остановки дыхания во сне. И человек на самом деле не дышит. Буквально в субботу у меня был пациент, у которого было 54 остановки дыхания в час. А как это фиксируется? Он находится... Есть специальный приборчик, который можно в условиях стационара. Я даю приборчик на ночь, пациент с ним спит, на следующий день мы с ним снова встречаемся. И у него уровень кислорода падал до 54% при норме от 93 и выше. И, по сути, он больше не дышал ночью, чем дышал. И вот это вот уже опасное состояние именно для храпящего. Этот человек проснулся? Слава Самое Богу, главное. да. Слава Ужас Богу, да. какой. Он же принес мне прибор. Да, не, ну смех смехом, на самом деле это прям так серьезно, потому что мы как бы обычно привыкли думать о том, что если мужчина храпит, то это нормально. Да. Ну, мужчина устал после работы, храпит, это все норм, а вы сейчас говорите о том, что это может как-то сказаться не очень хорошо на здоровье, даже может быть... Бывают какие-то летальные исходы, да, сердце остановилось. А что делать этому человеку и что делать людям, которые рядом с ним находятся? К сожалению, да, это может привести, это повышает риски сердечно-сосудистой патологии, это может привести к инфаркту, к инсульту и даже к внезапной смерти во сне. В этом случае, паниковать однозначно не надо, надо просто взять и прийти на прием к специалисту, у которого есть такой приборчик. У нас в Алмате, по-моему, нас целых 4. Вот. И поспать одну ночь с приборчиком и понять, много остановок дыхания или нет. Остановки дыхания встречаются и в норме. До 5 остановок дыхания, у меня, например, 4 в час, это нормально. Да. Мы такие с Бахтияром друг на друга посмотрели. До А что 5 такое остановок бывает? дыхания это норма, и уровень кислорода при этом находится в пределах нормы. Ну, вы же можете
5 раз в час задержать дыхание на 20 секунд днем. То есть Да, это да, да, прибор Кать. показывает, что где-то на 20 секунд у вас останавливается. В среднем, да. Это Давайте не, нормально. не будем было. про остановки, да? Вот. И если да. мы встречаемся с человеком, даем ему приборчик на ночь, на следующий день мы снова с ним встречаемся и считываем информацию, как он поспал. И если остановок дыхания много, а много это больше 15 в час, то в этом случае мы рекомендуем, если нет анатомических предпосылок, если нет крупных миндалин, нет крупной носоглоточной миндалины, то мы рекомендуем спать со специальным аппаратом, со специальной масочкой, чтобы раздувать дыхательные пути и не давать им спадаться, чтобы не было остановок дыхания во сне. Если вы закончили про остановки дыхания, Так. я хочу перейти на другую тему. Вот Анечка затронула, что мужчины или женщины, насчет этого я имею в виду, правда ли, что мужчины больше подвержены храпу, чем женщины, и с чем это связано? Совершенно верно. Мужчины храпят примерно в 2 раза чаще Ух ты. по статистике, чем женщины, но больше это связано с тем, что мужчины реже обращаются к врачу на самом деле. Как только женщине сказали, что она храпит, первым делом она бежит к врачу. Как только мужчине сказали, что он храпит, он продолжает Он храпеть. забросил. Да. Не, ну потому что это же дискомфорт, ну, не знаю, мне бы, например, было бы страшно, да, допустим, если бы кто-то сказал, ты храпишь, например, я такая, ну, значит, со моим здоровьем что-то не так, и быстренько побежала, а мужчины, вы же такие, пока там до победного не дойдет. Вот, знаете, у меня еще вот такой вопрос, вы сказали, что можно носить аппарат ночью, дышать, а тогда будет легче, а я слышала, что есть еще хирургические какие-то вмешательства, которые вот позволяют именно впоследствии избежать появления дальнейшего храпа или вообще от него избавиться. Совершенно верно. Есть, но только если есть, повторюсь, анатомические предпосылки. Если крупные небные миндалины, мы от них избавляемся. Если крупный небный язычок, его можно подрезать. Но храпит еще мягкое небо, а это структура, перегородка между носовой полостью и ротовой полостью, поэтому от нее избавиться нельзя. И тоже, если подрезать только небный язычок, мягкое небо продолжит вибрировать, и храп, к сожалению, останется. Тут комплексно нужно. Если крупные небные миндалины, мы их удаляем. Если носоглоточная миндалина крупная, мы избавляемся. Если крупный небный язычок, мы подрезаем небный язычок. Но обязательно надо похудеть. Обязательно надо заняться спортом и тренировать мышцы глотки. Есть специальные упражнения для тренировки мышц глотки, и можно накачать их. Ух ты, а Интересно. какие? Всего 2 упражнения. Если это А вы- легко сейчас показать, Да. Очень можете... легко, но это не очень эстетично. Первое. Максимально выдвигаем язык вперед и вниз, Так. тянем к подбородку. Можно показать такое в эфире? Я думаю, что можно Вот показать, таким образом. да? Да-да-да, конечно. Да, А, конечно. Вы же врач Максимально всё-таки. выдвигаем, тянем к подбородку, но прям надо прочувствовать, как все мышцы напрягаются. 2-3 секунды так удержали, 30 раз повторили утром и вечером. И второе упражнение. Прикладываем кулак к подбородку и, сопротивляясь кулаком, выдвигаем нижнюю челюсть вперед. Вот таким образом. Вот таким. И тоже прям прочувствовать, как мышцы напрягаются. Повторяем 30 раз утром и вечером. 2 упражнения, которые при регулярных тренировках дают очень высокие результаты. Очень Ух ты, интересно. спасибо, Упражнения, спасибо. кстати, похожи на наши упражнения по ораторскому искусству. Наверняка в театре тоже да-да-да, такое было, да? насчет сцен речи, да, вы имеете в виду? Да, а вот мне, знаете, интересно, только что Бахтияр вопрос задал по поводу мужчин и женщин. А бывает ли храп у детей? Конечно. У детей чаще всего это связано с крупными аденоидами как раз таки. Это их миндалины, это нормальная структура у детей, но если эта миндалина увеличивается в размере, ребенок начинает храпеть. Также у детей очень часто встречаются крупные небные миндалины гланды, и не редкость, особенно в наше время, когда мы можем все жить у холодильника, лишний вес у детей, что тоже приводит А к ваши храпу. рекомендации вот врачам, родителям, когда обращаться к специалистам, на что нужно обратить внимание? Просто один день похрапел, либо это как-то нужно систематически наблюдать? Если ребенок не болеет, бегает, прыгает, играет, ведет себя как совершенно здоровый ребенок, но ночью он начал храпеть, это повод сразу же обратиться к врачу и проверить на размер аденоидов. Наличие аденоидов есть у всех детей абсолютно, но посмотреть, какой у них размер, посмотреть, что творится с небными миндалинами, какой размер, и проверить, есть ли остановки дыхания во сне у ребенка. Если, опять же, уровень кислорода не падает у такого ребенка, это просто храп, мы наблюдаем, потому что аденоиды начнут с возраста
возрастом сами по себе уменьшаться в размере. Если остановок дыхания много, это одно из показаний для удаления небной миндалины, носоглоточной миндалины и аденоидов. Прям такая глобальная проблема. Да, а еще, как влияет поздно во время сна? Это тоже, мне кажется, влияет на храп, да? Да. В основном храпят, конечно, на спине. Тяжелой степени, да. Тяжелая степень остановок дыхания. Люди храпят и на животе, и на боку, и как угодно. Но в самом начале люди храпят в основном на спине. И есть тоже рекомендация. Между лопаток на ночной сорочке пришивается карман и кладется туда теннисный мячик. Ненадолго, на 2 недели. И человек не сможет просто повернуться на спину, он будет всегда спать на боку. Только перевернулся на спину, ему неудобно, он во сне переворачивается. Да. Я уже просто представил. Да, и через 2 недели формируется рефлекс, и человек спит на боку. А если надоест, и он захочет этот мяч убрать? Или нужно как-то себя, я не знаю, там, Ну да. воспитывать? Ну, это же проблема храпящего. Поэтому надо терпеть. Если хочется избавиться, то надо Придется потерпеть. прибегнуть к таким действиям. Ну, я думаю, что у нас сегодня такая беседа достаточно интересная и познавательная получилась, потому что вы не только рассказали об этой проблеме, но еще показали, как нужно с ней бороться, и что есть такие специалисты в Алмате, к кому можно будет обратиться. Да? Спасибо большое, Максим. Спасибо вам, Максим, за полезную информацию. Хорошего вам дня, и надеюсь, что храпеть люди будут меньше и будут больше обращать внимание на свое здоровье.